Э, город Луганск, Шахтерский край, красивое место, нормальные люди, поэтому э, так дальше жить нельзя. Жить по тем правилам, которые нам предлагают на протяжении 20 лет, невозможно. Страна умирает. Украина с каждым днем становится в в плане меньше и меньше. Дети не хотят наши жениться и заводить себе. Да, я предприниматель. Как мой бизнес пострадал? Меня ограбили 20 милиционеров. По принципу 37 -го года была написана анонимка прокурорам, милиционеру. Пришли 20 человек, ограбили, побили все люстры, забрали мой профсоюзный компьютер. И несколько судов я провел. Суды первой инстанции меня оправдали, а апелляционный суд был куплен. И присудили мне 600 гривен штрафа, чтобы прикрыть вот эту всю бандитскую свору. Я не остановлюсь на этом. Я сюда и приехал, я хочу жить в свободной стране. Это моя страна. Она мне оставлена... Моими дедами, которые погибли во время войны. Поэтому я буду делать все для того, чтобы мы и вы были все свободны. И пенсионеры, и студенты, и корреспонденты, все жители Украины. Это наша земля. Нам отступать некуда.